А вы кто, оборванцы? Это с Кантемировской бригады, единственный, кто уцелел. Это спецназовец по взятию ковров и бытовой техники. Это сержант, который любит женские вещи. А я командир морской сыкоты России. А, элита. Ну что случилось? У Путина фляга свистит, надо что-то делать. Ну, тогда едем на Алтай. В бункер этот. Владимир Владимирович, приехал ваш доктор. НАТО, нас там нет. НАТО, нас там нет. Нацисты, химоружие, птицы, кнопка, санкции, кнопка, Газманов. Где Владимир Вольфович Газманов, кнопка, оружие, химоружие? Ну, тут случай безнадежный. НАТО, как НАТО. Так что нам делать? К нам приехали все стратегические партнеры. Александр Лукашенко, раз, и все. Дима Песков, ну ты пресс-секретарь, соври что-нибудь. Добрый вечер. У нас нет дефолта. Доллар к рублю 1 к 1. Спортсмены побеждают. Мы уже взяли Киев и завтра возьмем Вашингтон. Ну, а сейчас встречайте, Владимир Путин. А все идет по плану. А все идет по плану. Он сказал, что Беларусь космическая держава.